Песня «Ветер перемен», слова Наума Олева, музыка Максима Дунаевского впервые прозвучала в фильме «Мэри Поппинс. До свидания» режиссера Леонида Квинихидзе в 1984 году. Песню в фильме исполнила не сама Наталья Андрейченко, игравшая главную роль, а певица Татьяна Воронина. После фильма Татьяна приняла решение покинуть сцену и уйти петь в церковный хор, объяснив это именно влиянием песни «Ветер перемен». Максим Дунаевский совместно с Наумом Олевом написали для фильма 6 песен. Позже Дунаевский признался, что считает музыку для фильма про Мэри Поппинс своим лучшим творением. Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обид и зла. Им нет числа, им нет числа, сквозят из всех щелей в сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх. Кружат ветра, кружат ветра сотни лет, и день и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора. Ветра разлук, обид, ветра сотни лет, и день и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому замен. Он придет, он будет добрый, ласковый ветер перемен. Завтра